Это у нас Тутис. Тутис внутри. Как вас зовут? Зовут Игорь. Скажите, расскажите, где покупали? Покупали в Москве Born Baby. Вот где-то месяца, наверное, 2 назад. Но ребенок родился только месяц назад. Спустя неделю-две начали гулять. Угу. Вот, гуляли, и коляска начала скрипеть. Скрипеть где-то в раме. Угу. Вот, решили обратиться к вам, посмотреть, провести ТО и устранить дефект. Да, самое главное, потому что очень сильно напрягает вот эти вот скрипы. Угу. Вот представляете, насколько тяжело, да, в момент подбора коляски, когда вы покупаете, и через некоторое время новая коляска вот так хрустит. Это же самое неприятное, да, когда ты берешь новый товар, а он, ну, не то что неисправен, он просто имеет дефект, да, недоделку. И в магазине вам говорили, что нужно коляску подготовить к эксплуатации, что-то такое было? Нет, такого. Ничего такого не было. Не предупреждали, да. Born Самое Baby? что коляска стоит немало денег. Вот. Для всех, да, всегда упор такой, что стоимость коляски, да, не оправдывает потом результата, когда начинают гулять. Вот это самое неприятное, да, и мы чаще всего с этим сталкиваемся, что родители не осведомлены. Так, Born Baby, почему вы со мной еще до сих пор не связались, да, чтобы такого не допускать? С вами свяжусь, а вы уже мне все скажете, что, как это будет, гарантийно, не гарантийно, так что жду от вас ответа. А мы посмотрим, кроме того, что она поскрипывает, у нее еще момент крепления, поскольку вот это хруст, он не только скрипит вот здесь, чтобы многие знали, а на самом креплении люльки. Вот так вот. И это у нас Uno 3+.